Всем привет! Сегодняшнее видео будет о сидельном шве. У меня уже есть несколько записей на эту тему. Обычно я шью на себя, но в некоторых изделиях нужно уметь делать прошивку и от себя, чтобы получались с обеих сторон косые стежки. С этим разобрался. Хочу сделать просто такую небольшую шпаргалку для себя, чтобы можно было иногда подглядывать, потому что часто путаюсь, что зачем делать. Итак, как мы делаем прошивку на себя? Об этом уже видео есть, но я повторюсь, более подробно можете посмотреть в том видео. Когда шьем на себя, мы шьем слева направо. Вот. С левой стороны заводим иголку. Вот так вот снизу ее подбираем. Потом пальцами опускаем нить вниз отверстия нашего. Продеваем правую иголку, и вот здесь, когда иголка выходит у нас с обратной стороны, получается петелечку накидываем на эту иголку. И делаем вот так вот. То есть нити затягиваем по диагонали, чтобы у нас елочка была более явной. Бывает такое, что отверстие, кожа очень плотная и сложно продеть иголку в отверстие, поэтому я сначала прокалываю, допустим, правой иголкой, а потом продеваю левую. Вот таким вот образом. Это обычно происходит на ременных кожах, как в данном случае. Так, и теперь, как нам шить от себя? Значит, эти оба способа, что их объединяет, это направление от наклона наших отверстий. То есть, они всегда находятся под наклоном от нас. Вот таким вот образом. Здесь все получается наоборот. То есть, у нас первая игла заходит вправо, то есть, мы шьем справа налево. Первая заходит правая, потом с левой стороны мы под нее вот так вот подкладываем иголку. Делаем натяжку нити вниз, продеваем левую иглу, и вот здесь вот петелечку набрасываем от нас, то есть вперед, на иголку. И делаем натяжку по диагонали. Вот таким вот образом. Так, если смотреть с изнанки, то получается следующая ситуация. Заводим правую иголку, подбираем ее таким вот образом. Нить опускаем вниз нашего отверстия, а с правой стороны закидываем петельку. И затяжка вот так вот по диагонали. Раз, раз, раз. И затянули. Затягиваем нити по диагонали, чтобы более явно было видно вот эта елочка, которая у нас получается, чтобы нитки ложились такими косыми стежками. Если, к примеру, затяжку делать вот так вот ровно, то стежки будут ложиться менее явно. То есть они будут более прижаты друг к другу вот в этих вот местах. В результате получаем две одинаковых прошивки, только верхнюю мы шили на себя, а нижнюю от себя. Стежки косые что там и что там. Вот. Обратная сторона вот такая. То же самое, в принципе, стежки одинаково ложатся, если правильно делать затяжку. Где эти навыки можно применить? Я, допустим, так прошиваю кошельки. То есть у меня прошивка идет сначала вот на себя, я шью, допустим, зажал в пони, прошил кошелек на себя, потом перевернул и прошил от себя. И получается, что шов я заканчиваю вот здесь, в этих двух нижних точках. Надеюсь, информация будет для вас полезной. Ставьте лайки, подписывайтесь и спасибо за просмотр.